Всем привет! В этом видео я хочу поделиться с вами своим гайдом на Джейн Доу. Э, По большей степени, как ее правильно одевать, какие амплификаторы и диски на нее подходят лучше всего. И в конце видео будет небольшой геймплей за нее. Джейн Доу — агент ближнего боя класса S. Специализируется на нанесении чрезвычайно высокого урона за счет частого срабатывания способности аномалия натиска. Ее основное отличие от других персонажей, основанных на аномалиях, это исключительная мобильность, высокая скорость накопления аномалий, уникальный режим, скажем так, берсерка под названием Безумие Азарта и способность наносить критические удары этой аномалией. В умелых руках Джейн способна эффектно доминировать в финальном контенте в различных командах, что делает ее одним из самых мощных персонажей для нанесения урона на момент ее выхода. То есть, если вкратце, Джейн Доу может быстро вызывать аномалию натиск, то есть физическую аномалию. У нее превосходная мобильность, быстрая активация аномалии, уникальный режим безумия азарта, способность наносить критический удар аномалии натиск и отличный выбор для финального контента и мощный ДПС персонаж она является. Теперь перейдем к оружию сразу. Начнем с Сигны Джейн Доу. Заостренные шипы. Это фирменный амплификатор Джейн, разработан специально для персонажей с физическими аномалиями, которые используют контур-удары и дэш-атаки в своей основной ротации. Этот двигатель предоставляет 90 единиц мастерства аномалий, безусловно, то есть всегда. Увеличивает физический урон на 12% за каждый накопленный баф, максимум 3 бафа. И повышает скорость накопления аномалий на 40% при максимальном количестве бафов. Следующий это амплификатор из Battle Pass, электроблеск для губ. При полной прокачке дает 75 единиц мастерства аномалии. При полном возвышении или полной прокачке, как хотите называть, 16% к силе атаки и 25% дополнительного урона по врагам с аномалией. Эффективен только при атаке врагов, на которых можно постоянно поддерживать статус аномалии. Требует использования в команде с быстрым наложением аномалий для максимальной пользы. Как я и сказал, то если есть возможность часто накладывать статус аномалии, этот амплификатор будет идеален в таком случае. Следующий вариант, более доступный для большинства, так как его можно скрафтить, это плачущие близнецы. Дает силу атаки и дает 30 единиц знания аномалии за каждый стак и максимальное количество 4 стака. Для Джейн Доу, опять же, полезно, так как и дает и силу атаки, и знание аномалии. И плюс еще его можно скрафтить, скажем так, поднакопив ресурсов, можно полностью улучшить это оружие. Еще один вариант крафтового амплификатора — это тропический гурман. Бесплатный вариант, предоставляющий 75 единиц знания аномалии, безусловно, и накапливаемые бафы силы атаки. Баф накапливается каждые 10 потраченной энергии, давая 2,5 к силе атаки за каждый стак. Максимум 10 стаков. При этом каждый стак длится 10 секунд и учитывается отдельно. Этот амплификатор идеально подходит персонажам, которые быстро расходуют запас энергии через свои спецзаряженные атаки и таким образом наносят большой урон через урон аномалии. Ну, то есть через эффект аномалии. Статус. И последний вариант, достаточно хороший. Это сигнатурный амплификатор Grace. Встроенный компилятор. Постоянно дает процент пробивания и дает силу атаки. Дальше бафами он дает 3 стака, которые увеличивают знание аномалии на 25 единиц. Но проблема тут заключается в том, что активируется он при запуске особой атаки или усиленной особой атаки. И не всегда будет получаться полностью настакать бафы, так как они еще и длятся 8 секунд каждый. Вот в чем вся проблема. Теперь переходим к драйв-дискам. Тут проблем вообще никаких нету, потому что выбор тут однозначный. И другого варианта нет. Выбираем свирепый heavy metal.
это хороший набор для физического урона, как прямого, так и основано на аномалиях, который выделяется следующими эффектами. Постоянное увеличение физического урона на 10% благодаря эффекту от двух частей. Значительный бонус урона в размере 35 против врагов, пораженных аномалией натиск, которые действуют 12 секунд. Эта длительность позволяет бонусу быть активным большую часть времени в боях с боссами, где любой член команды может инициировать срабатывание эффекта. Синергия особенно эффективна, если в команде есть физический персонаж, например, Бамбу, который может поддерживать активность аномалии через свои атаки. И из двух частей выбираем или Freedom Blues, который увеличивает значение аномалии. Также можно выбрать Гормон Панк. Вот он. Увеличивает силу атаки. Или же выбрать вот этот Дятвакор Электро, который увеличивает шанс крит попадания. То есть в плане амплификаторов тут все очень даже просто. И сложно запутаться. Что насчет статов? Четвертый слот ищем знание аномалии. Пятый слот физурон. Или проникновение. Но желательно лучше... То есть пробитие, извиняюсь. Пробитие. Но желательно лучше, конечно, физурон. Процент. И в шестой слот ищем контроль аномалии или силу атаки. Желательно, конечно, контроль аномалии, но в том случае, если силы атаки у вас и так много, тут уже зависит от того, какие у вас амплификаторы или драйв-диски. И еще нужно уделить внимание тому, что знание аномалии должно быть около 420, так как это нужно, чтобы получить полный баф в 600 силы атаки от ее пассивки. Играть за Джейн Доу достаточно легко, хоть может показаться и несложно. Суть заключается в том, чтобы активировать ее особый режим. Ее, ну да, скажем так, режим Берсерка активировать, потому что с этим режимом она начинает быстро активировать натиск, а ее натиск критует. Это ее, скажем так, фишка, ее пассивка. Натиск активируется в нескольких случаях, точнее, извиняюсь, ее режим активируется в некоторых случаях. Видите, под ее хп есть особые ресурсы. Этот ресурс накапливается, когда она уворачивается. Видите? Накапливается. Вот он. И включился режим, видите? У нее хвост начинает красным цветом светиться. Ну, не весь хвост, а частично. Это значит, что она активировала свой режим. И другой вариант — это использование ульты. Сейчас я вот потрачу энергию и покажу вам снова. В этом режиме у нее обычные атаки изменяются, видите? Они уже работают, выглядят по-другому. В этом состоянии она насобирает быстро статус аномалии и, естественно, начинает наносить быстрее урон, потому что она аномалию быстрее вызывает. И, как я говорил, вот он второй вариант, это через ульту. Видите, сразу активируется статус тоже. И последний вариант, это при использовании цепочки атак. Но тут желательно, конечно, использовать тех персонажей, которые могут быстро оглушать. То есть, если у вас в команде нету кого-то, кто оглушает, в таком случае лучше использовать ульту или увороты Джейн. Вот, когда делаете цепочку атак, у нее тоже энергия восстанавливается, видите? И тут смысл на самом деле простой, когда она в этом режиме берсерка находится. Используем легкие атаки и зажатую атаку. Таким образом собираем быстро аномалию и наносим много урона. И все. То есть, может показаться сложно, а на самом деле не так уж и сложно ей играть.